читайте Бориса Чечевицкого, его книги продаются в магазинах города. Где, Боря, скажи, где вы видите? Хорошо. Скачаем. Сегодня уже звучало несколько песен из цикла «Времена года». Я тут выяснила, что не только у Вивальди, у Чайковского есть такой цикл. Оказывается, он у меня тоже есть, потому что написаны песни и про зиму, и про весну, и про осень. И про лето, естественно. А сейчас хотелось бы из этого цикла спеть про весну. Называется песня «Акварель». На стихи Валерия Панасюка. Пахнет любовью весна, пахнет весною вода, ветер устал, глядя в канал, глянет, сминает всегда. Thank you.